пошла. Я не хочу. Вставать, а то быстро я тебя сейчас убью. Хорошо? Не надо, хорошо, я стану. Ох. Ну ладно, я встала. Молодец, умница. Послушной быть надо. Ну ладно, мама так мне не разрешает, пойду тогда. Пора уже спать. Спокойной ночи. Хопля. Хопиш. А ну не поняла, что ты так храпишь сильно? Просыпайся. На тебе. О, ай, больно. Ай. Ладно, я сейчас проснусь. Не храпи так сильно. О, я встала. Теперь иди посуду мой. Хорошо, мама. Теперь я буду здесь храпеть. Опля. Теперь я здесь, я сама храплюна. Ха-ха-ха-ха. Так, я не поняла, почему она храпит? Я тоже хочу храпеть. Просыпайся. Не хочет просыпаться. Ну. О, нужно сделать франк. Пойду лучше. Вроде бы все. Опля. О, она отлично ушла. Куда бы пойти? Может, туда пойду. Она там пранк делает. Отлично, она ушла. Теперь я пойду туда. Ой, нужно аккуратненько. Я наступила на кружку. Куда теперь? Куда? Туда. Куда иди? Продолжение видеть в следующем видео. Всем пока!